Внезапные рейды по домам и слежка в соцсетях за белорусами. Что происходит? Из-за чего на самом деле произошел пожар в Витебском торговом центре? Что делает БелАЗ, чтобы скрыть происхождение своей техники в Европе? Вы тем временем поддержите нас. Подпишитесь на канал, поставьте лайк этому видео и оставьте комментарий. Только помните о безопасности. В Докшицах закрыли роддом, а чиновники пытаются доказать жителям, что это не катастрофа, а оптимизация. Замглавврача местной ЦРБ Инна Кучец уверяет, что изменений бояться не стоит, ведь все делается ради экономии и улучшения качества медицинских услуг. По ее словам, пациенты продолжают получать услуги в полном объеме, только еще более качественные, и медработников не увольняют, а назначают на другие участки. На деле оптимизация выглядит как серия серьезных сокращений. Теперь пациентов с инсультами везут в Лепель, с инфарктами в Витебск или Новополоцк. Акушерское отделение и роддом уже закрыто, а гинекологическую помощь перевели в хирургическое отделение. Реанимация пока осталась в Докшицах, но с какими возможностями никто не уточняет. Пока чиновники называют это улучшением качества, жители района справедливо негодуют. Ведь теперь при любой серьезной проблеме со здоровьем им приходится ехать за десятки километров. В условиях, когда транспорт не всегда доступная опция, особенно для пожилых людей или малоимущих, поход к врачу превращается в целый квест, цена которого – человеческая жизнь. Стали известны предварительные причины пожара в торговом центре «Беларусь». Как заявил председатель Витебского облисполкома Александр Субботин в эфире ГосТВ, инцидент произошел из-за некачественно сделанной проводки и ее неисправности, что в итоге привело к перегрузке системы и короткому замыканию. Экспертиза уже завершилась, сейчас ведутся следственные действия. По словам чиновника, после случившегося в торговых центрах и местах проведения новогодних мероприятий в Витебской области перепроверят пожарную безопасность. Напомним, торговый центр «Беларусь» загорелся 13 декабря. Спасатели эвакуировали 215 человек, 15 из них пострадали. Агрессивный волк наводил ужас на жителей Брагинского района. По информации ресурса силовиков, участкового вызвала 52-летняя жительница деревни Гдень. Она пожаловалась, что зверь бегает по дворам, бросается на собак и уже загрыз 2 из них. Запуганные жители заперлись в домах и боялись выйти во двор. На место вызова прибыли несколько сотрудников милиции. Волк, увидев людей в погонах, пытался наброситься на них. Чтобы обезвредить хищника, силовики применили оружие. Во время инцидента никто не пострадал. На месте пожара в подземной тепловой камере нашли тело мужчины. Как сообщили в МЧС, трагедия произошла в Гродно. Личность погибшего сейчас пытаются выяснить следователи. Всего ликвидации возгорания спасатели задействовали 6 пожарных автомобилей. Причину инцидента устанавливают специалисты. Обследование подземной трассы продолжается. Добавим, теплокамера – это сооружение из железобетона, которое защищает трубы от негативного воздействия человека и природы. Помните ICQ? Тот самый мессенджер с зеленым цветочком, который был популярен 20 лет назад. Так вот, он официально прекратил работу еще в июне текущего года, но, видимо, гродненским чиновникам об этом не сообщили. Местное агентство по госрегистрации и земельному кадастру планирует потратить почти 300 тысяч рублей на систему, которая, среди прочего, должна перехватывать сообщения из забытой ICQ. Хотя это не главное. По информации издания «Гродно Лайф», закупаемое ПО предназначено для предотвращения утечек данных и мониторинга сетевой активности граждан. В частности, система может перехватывать сообщения и файлы из таких мессенджеров, как Telegram, WhatsApp, Skype и Discord, а еще отслеживать запросы в поисковиках, анализировать комментарии и публикации в соцсетях, контролировать входящие и исходящие электронные письма, переписку в блогах, печать документов и работу с внешними дисками. Среди особенностей ПО – анализ данных и автоматическое уведомление ответственных за безопасность, если в переписке обнаружится что-то подозрительное. То есть каждое личное сообщение может быть изучено и передано куда следует, если покажется чиновникам не таким. Такую систему в Гродно планируют внедрить до конца года.
БелАЗ, попавший под международные санкции, реализует свою продукцию под логотипом польской компании «Кронос». О том, что белорусские карьерные самосвалы продаются в Европу, стало известно благодаря расследованию, которое провели Белпол, Белсат и газета «Выборча». Журналисты выяснили, что одна из польских компаний собирает машины из комплектов, поставляемых БелАЗом через фирму-посредника. Однако самосвалы дорабатываются формально. На них лишь ставят двигатели европейских производителей, а фактически они остаются продукцией жодинского предприятия. Такая уловка позволяет скрыть санкционное происхождение техники и продавать ее, в том числе и в страны Евросоюза. Способ обхода санкций дает возможность БелАЗу сохранять свои позиции на рынке и приносит немалые доходы. Силовики ЖКХ организовали рейды по домам жителей Витебской области. Пообещали прийти к безработным и всем, кто состоит на учете в отделе внутренних дел. По итогам профилактических мероприятий будут приняты меры в отношении жителей, которые ведут асоциальный образ жизни. Рейды уже начались и продлятся до 8 января. Также в милиции запланировали отработку общественных мест, увеселительных заведений и магазинов, где продают алкоголь. Добавим, с января по ноябрь на территории Витебской области количество нанесенных тяжких телесных повреждений увеличилось на 44%, в том числе в быту на 73%. В Фаниполе внимание местных жителей привлек новый лежачий полицейский, уложенный на место одного из пешеходных переходов. На проезжую часть горкой набросали асфальт и кое-как его укатали. Причем сделали это прямо в луже. Запах мазута еще не успел испариться, а новенький лежачий уже начал разрушаться под тяжестью автомобилей. Один из жителей не смог сдержать эмоции и записал гневное видео. Хуйте подвеску, хуйте все остальное. И ровно аж ну, люди ломайте ноги тоже, блядь. В комментариях под роликом местные продолжают задаваться наболевшим: куда идут наши налоги? Судя по молчанию в ответ, этот вопрос остается риторическим. Люди отмечают, что вместо долговечных решений приходится мириться с ремонтом, который едва переживает первый дождь. Минлесхоз усилил контроль в лесах, повсеместно проводит рейды и штрафует за незаконные рубки деревьев. Гослесохрана до 7 января перешла на усиленный режим работы. В течение 2 недель инспекторы будут дежурить без выходных в лесу и возле автодорог. Нарушителям, которые попадаются на нелегальные вырубки елей и сосен, придется заплатить штраф до 800 рублей. Также новогодних браконьеров будут помогать отлавливать фотоловушки, установленные в лесах. Друзья, спасибо вам за лайки, комментарии, донаты и подписку. На нашем канале Маланка Экшн вышел новый выпуск цикла «Из Литвы с любовью». Наш герой – уличный артист из Минска, который стал одной из главных достопримечательностей Вильнюса. Обязательно подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новые эпизоды. До встречи завтра и живи Беларусь!